бы наша родина богатой и счастливою. Ведь выше счастья родины нет выше ничего. Была бы наша родина богатой и счастливою. Ведь выше счастья родины нет в мире ничего. И снова мир с восторгом слышит салюта русского раскат. О, это полной грудью дышит освобожденный Ленинград. Мы помним осень 41-й, прозрачный воздух тех ночей, когда как плети часто, мерно свистели бомбы палачей. Но мы, смиряя страх и плач, твердили диким взрывом внемля: ты проиграл войну, палач, едва вступив на нашу землю. А та зима, ту зиму каждый запечатлел в душе навек. Тот голод, тьму, ту злую жажду на берегах застывших рек. Так пусть же мир сегодня слышит салюта русского раскат. Да, это мстит, ликует, дышит победоносный Ленинград. Мы встречаем День Победы. Он идет в цветах и знаменах. Всех героев мы сегодня называем поименно. Знаем мы совсем не просто. Он пришел к нам в День Победы. Этот день завоевали наши прадеды и деды. И поэтому сегодня ордена они надели. Мы, идя на праздник с ними, песню звонкую запели. Эту песню посвящаем нашим прадедам и дедам, нашей родине любимой. Слава, слава в День Победы! Вставай снег на стене, добрый память о войне. Димкин дед на этом фото, с автоматом возле дота. Перевязана рука, улыбается слегка. Здесь всего на 10 лет старший Димки, Димкин дед. Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришлось. И голод, и холод, и ужас. Все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете. Пусть дети не знают войны. Пусть яркое солнышко светит. Мы дружно с семьей быть должны. Мы легли у разбитой ели. Ждем, когда же начнет светлеть. Под шанелью в твоем тепле, на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Ника, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимые. Мне лишь она одна. Ой, дома влажной и дымом. За порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом наш под широй шинели в светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось и горше. Шли без витингов и знамен. В окружение попал под орши наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной лыжи, по воронкам и выранам, через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы. Мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? И ее тело своей шинели укрывал ее зубы жах. Белорусские ветры пили о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимые, мне лишь ты была одна. Пахнет в платье квашной и дымом, за порогом стоит весна. И старушка в цветастом платье выходит, свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб тебя она не ждала. Среди сугробов и воронок в селе разрушенном дотла стоит зажмурившись ребенок, последний гражданин села. Испуганный котенок белый, обломок печки и трубы, и это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит белоголовый Петя и плачет, как старик без слез.
3 года прожил он на свете, а что узнал и перенес? При нем избу его спалили, угнали маму со двора, и в наспех вырытой могиле лежит убитая сестра. Не выпускай, боец, винтовки, пока не отомстишь врагу за кровь, пролитую в Поповке, и за ребенка на снегу. Спасибо всем, кто жизнь отдал за Русь родную, за свободу, кто страх забыл и воевал, служа любимому народу. Спасибо вам, ваш подвиг вечен. Пока жива моя страна, вы в душах наших, в нашем сердце. Героев не забудем никогда. На поляне у лагеря близко, где багульник все лето цветет, на дорогу глядят с обелиска пехотинец, матрос и пилот. Отпечаток счастливого детства сохранился на лицах солдат, и уже никуда им не деться от военной суровости дат. Вот в таком же зеленом июне нам сказал пожилой старшина, собрала их веселых и юных, и домой не вернула война. На рассвете, прижав автоматы, шли солдаты на штурм высоты, и стареющим нашим вожатым мы к ногам положили цветы. Какой день победы! Это утренний парад! Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Что такое день победы? Это праздничный салют, фейерверк взлетает в небо, рассыпались там и тут. Что такое день победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит, нет войны. Что такое День Победы? Это утренний парад, едут танки и ракеты, маршируют строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют, фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушный альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит, нет войны! День Победы! Яркий праздник! Будем помнить навсегда! Гордость за народ российский пронесем через века. Поздравляем всех сегодня и желаем от души, чтобы будущее наше не познало бы войны, чтоб не знали люди боли, разных горестей, потерь, чтоб светило нашим детям только солнце мирных дней. Днем Победы, поклон ветеранам, что сумели нам мир подарить. Мы гордимся их подвигом славным и всю жизнь будем помнить и чтить. И зажгутся огни обелисков, расцветут ноги в дальних краях, словно в память о славных солдатах, что погибли в кровавых боях. Уж давно отгремела война, снова синее небо над нами, только память о прошлом жива, не забыть эту боль нам с годами, не забыть молодых тех ребят, что победу для нас приближали. Не имея дороги назад, лишь вперед, под обстрелом бежали. Днем Победы, пусть птицы поют, пусть планеты пестреют цветами. Небосклон разукрасят салют в честь героев, что нынче не с нами. Минута молчания. Не забывайте о солдатах, вступившихся за честь страны. Не забывайте свист снарядов и будьте памяти верны. Не забывайте о солдатах, что бились из последних сил, в ментах стонали в медсамбатах и так надеялись на мир. Но вновь солдат с больничной койки вставал и шел на честный бой. И за награды был он стойким, за край сражался свой родной. Не забывайте о солдатах тот миг, когда он погибал. Не похоронки скорбной даты, молчание минуты встал. В палате выключили радио, и кто-то гладил мне вихор.
в Зиминском госпитале раненым давал концерт наш детский хор. Уже начать нам знаки делали. Двумя рядами у стены стояли мальчики и девочки перед героями войны. Они родные, некрасивые, с большими впадинами глаз и сами жалкие, несильные, смотрели жалостью на нас, в тылу, измученные битвами, худые, заморные, бледные, в своих пальтишках драных. Были мы для них героями войны. О, взгляды долгие, подробные, о, сострадание у сестер. Ну вот, вставай, страна огромная, запел! Запел наш детский хор. А вот запел хохол из Винницы. Халат был в пятнах киселя. И волок сквозь клеенку выбился на черной ложе костыля. Запел бурят на подоконнике. Запел сапер с костромы. Солдаты пели, словно школьники. И как солдаты пели мы. Все пели праведно и доблестно. И няня в старой комплатке, и сапога в кирзовых докторша, забывший градусник в руке. Разрывы слышались нам дальние, и было свято и светло. Вот это все и было армия, вот это родину спасло. Ему 5 лет, но он как взрослый, весь ужас смерти испытал. Он видел, как убили маму, как подгоревший дом упал. Он видел, как связали папу, как били дядю по лицу, и как потом их привязали к еще пылавшему крыльцу. С мучительной мольбою страхи он руки протянул отцу, и слезы горькие ребенка текли ручьями по лицу. «Боец, к тебе взывают дети! Боец, ты должен их спасти! За муки этого ребенка врагу сурово отомсти!» Еще тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдаты, подарили вы планете великий май, победный май. Еще тогда нас не было на свете, когда в военной буре огневой судьбу, решая будущих столетий, вы бой вели священный бой. Еще тогда нас не было на свете, когда с победой вы домой пришли. Солдаты мая, слава вам навеки! От всей земли, благодарим, солдаты, вас за жизнь, за детство и весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. Спасибо героям, спасибо солдатам, что мир подарили тогда, в 45-м. Вы кровью и потом добыли победу. Вы молоды были, сейчас уже деды. Мы эту победу навек не забудем. Пусть мирное солнце сияет всем людям. Пусть счастье и радость живут на планете. Ведь мир очень нужен и взрослым, и детям. Героям победы спасибо! Мы поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови. Вечный зов добра и света, вечный зов родной земли.